أذان. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सबसे पहले तुम्हें ये कहना चाहूँगा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कि जुमे के लिए जमात ने यहाँ जो जगह ली है Хазур говорит, прежде всего я хочу сказать, что это место, которое община арендовала для сегодняшней пятничной молитвы, вероятно, будет использовано и для следующей пятничной молитвы. Оно находится рядом с аэродромом, и поэтому слышно, как прилетают и улетают самолеты, и в связи с этим иногда будет очень шумно. Но я постараюсь говорить громко, чтобы вы слышали мой голос и поняли мои слова. Если шум будет таким же, как сейчас, то это терпимо. Говорят также, что это зависит от ветра. Если ветер будет дуть в эту сторону, то шум будет больше, а если в другую сторону, то шум будет меньше. Одним словом, из-за недостаточного места в мечети Байтус-Субух пятничная молитва в ней не проводится. И говорят, что лучшего места организаторы найти не смогли. Но я думаю, что если бы они начали искать заблаговременно, то они смогли бы найти. Но у наших людей очень сильна привычка все делать в последний момент. И они бывают довольны уже тем, что дело будет сделано. По милости Всевышнего Аллаха, некоторые дела совершаются в экстренном порядке и сразу, и так, как это делает община, другие делать не могут. Однако это не означает, что нам не следует планировать свои дела заранее. Из-за их самодовольства, невнимательности и непридания важности они до сих пор не смогли получить разрешение на проведение пятничных молитв и других мероприятий в новом месте Байтуль-Афият, которое было куплено общиной и находится рядом с мечетью Байтус-Субух. В прошлом году, когда я приезжал сюда, в Германию, на Джалсу Салана, я провел пятничную молитву в мечети Байтус-Субух, и тогда, по причине нехватки места, организаторы попросили женщин и членов общины, которые живут рядом, чтобы они не приходили на пятничную молитву. Я тогда сказал ответственным лицам общины, чтобы они получили разрешение на проведение мероприятий общины в Байтуль-Афият, чтобы мы не сталкивались с такими трудностями, как сегодня. По моему мнению, или согласно их отчетам, после этого они прилагают серьезные усилия для получения этого разрешения. Однако местный муниципалитет постоянно находит какие-то мелкие недостатки. Наши ответственные лица должны были учитывать это с самого начала. И когда они купили это здание, они должны были отнестись к этому серьезно и сразу подать заявление на получение разрешения для проведения мероприятий общины и реконструкции внутри здания. И если бы они начали это дело сразу, то сегодня мы не испытывали бы этих трудностей. Организаторы думали, что этого места, где сейчас проводится пятничная молитва, будет достаточно. Однако из-за праздника Пасха у людей выходные дни, и этого места не хватает. Людей оказалось так много, что, вероятно, места не хватило бы даже в Байтуль-Афият. Но во все другие дни места там пока достаточно для совершения пятничных молитв.
Прошло уже 2-3 года после покупки этого здания, однако до сих пор есть некоторые препятствия для его использования. Когда это здание было куплено, обстановка в мире была лучше, чем сегодня. И положение мусульман тоже было лучше, чем сегодня. И если бы ответственные лица сразу после покупки этого здания приложили бы усилия для получения разрешения на проведение мероприятий общины и переделки внутри здания, то они смогли бы получить это разрешение. Однако сегодня увеличились опасения в отношении мусульман, и в связи с этим возникает множество трудностей. Возможно, что глава общины Германии и ответственные лица общины скажут, что это происходит не по этой причине, и так произошло бы в любой ситуации. Однако это произошло из-за их лени и из-за их привычки откладывать дело на потом. И по этой причине мы испытываем эти трудности. Пусть Всевышний Аллах одарит этих ответственных лиц разумом и убережет их от того, чтобы ими овладело чувство самодовольства. И поняв все обстоятельства, они работали эффективно. Вы выбрали этих должностных лиц, поэтому вы должны за них молиться, чтобы они работали разумно и умело. В течение нескольких минут уже пролетело 3-4 самолета, но вам придется это терпеть. В ином случае, то есть если бы пятничная молитва проводилась в мечети Байтус-Субух, организаторам пришлось бы сказать, чтобы на пятничную молитву не приходили женщины и живущие рядом люди. В Пакистане и в других странах, где община подвергается притеснениям, из-за этого положения общины женщины не приходят на пятничные молитвы. А также люди совершают пятничные молитвы не в одном месте, а в разных местах. В Алжире мусульманам Ахмадии совсем запрещено совершать пятничные молитвы в центрах общины и даже в личных домах. Там это происходит по причине жестоких законов и страха перед противниками общины. А здесь, в западных странах, где существует религиозная свобода, если мы будем запрещать людям приходить на пятничную молитву, то причиной этого будет только наша лень и непонимание всех обстоятельств. Одним словом, молитесь о том, чтобы следующая пятничная молитва, то есть когда я приеду сюда еще раз, она проводилась в Байтуль-Афият, и ответственные лица получили на это разрешение. Или как минимум, чтобы они нашли бы такое место, где бы мы все уместились. Община развивается, и, иншаллах, если Аллаху будет угодно, будет развиваться. И поэтому каждое место, которое мы будем приобретать, со временем будет становиться недостаточным. Покупать место и затем не использовать его в течение нескольких лет – это неразумно. Для сегодняшней пятничной проповеди я сначала выбрал другую тему, но я должен совершить заупокойную молитву нескольких покойных, о которых я получил информацию, и по этой причине я решил рассказать о них. Первый из них – это один мученик, второй – миссионер общины и третья покойная внучка Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Они обладали такими качествами, которые заслуживают того, чтобы мы им следовали. И они являются примером для многих из нас. Одним словом, я решил, что вместо того, чтобы рассказать коротко о каждом из них, рассказать о них подробно. Все их качества, о которых мне рассказали или о которых я знал, делает их соответствующими аяту, и среди них есть тот, кто уже исполнит обет свой. А не те, кто исполнили свои обеты, благие намерения и желания. И они прожили свои жизни, отдавая предпочтение религии перед миром.
и они предстали перед Богом в таком состоянии. Первым среди них является наш брат-мученик, профессор, доктор Ашфак Ахмад. Он был убит в прошлую пятницу. Профессор, доктор Ашфак Ахмад, пенсионер, был сыном господина шейх Султана Ахмада из Лахора. Ему было 68 лет. В прошлую пятницу, когда он направлялся в мечеть Байтут Таухид для совершения пятничной молитвы на своем автомобиле, один противник Ахмадията подъехал к его машине на мотоцикле, открыл по нему огонь и убил его. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Согласно поступившим сведениям, мученик вместе со своим 12-летним внуком Шахзебом и со своим ахмадийским другом Захир Ахмадом из квартала Сабзазар на своем автомобиле отправились в мечеть. Он сам был за рулем, его внук сидел рядом с ним, а его друг сидел сзади. Когда они доехали до улицы Мултан, там велись ремонтные работы, и из-за этого образовалась пробка. И когда его автомобиль остановился, какой-то мотоциклист подъехал к его машине со стороны водителя и, приставив пистолет к его виску, выстрелил в него и уехал. Пуля прошла насквозь, и в тот же миг он испил чашу мученичества. Двое других людей, его внук и друг, остались живы. Ахмадият пришел в их семью посредством его дедушки, господина шейха Абдуль-Кадира, во время нахождения Хазрата Обетованного Мессии мир ему в городе Лудьяна. Его семья происходила из города Сангурур в индийском Пенджабе. Один святой человек, господин Пир Мирабахш, принял Ахмадият и пригласил в Ахмадият дедушку мученика, и он вместе со своей семьей принял Ахмадият. До того, как Пакистан получил независимость, его дедушка умер. А после создания государства Пакистан, его бабушка, госпожа Айша, переселилась в Лахор, и там некоторое время они прожили в лагере для беженцев и потом стали жить в квартале Бисант-Нагар. Там же в 1949 году родился покойный мученик. Спустя некоторое время вся семья переехала в Рабу, и там он получил начальное образование. После окончания 10 класса он поступил в ветеринарный колледж в Лахоре, и по этой причине его семья снова вернулась в Лахор. После получения магистерской степени по ветеринарии он стал работать преподавателем в ветеринарном колледже. И со временем он получил статус профессора. Его отец был заместителем инспектора в Пенджабе. Когда была создана рейнджерская служба, он работал там инспектором. Мученик, по милости Всевышнего Аллаха, был муси. Он самозабвенно любил Ахмадийский халифат, регулярно совершал молитву тахаджуд и был очень гостеприимным человеком. И он всегда служил человечеству и всегда повиновался должностным лицам общины. Он был искренним и добрым человеком. Он всегда был в первых рядах служителей общины, обладал высокой нравственностью и страстно призывал на путь служения Аллаху. Благодаря своей нравственности и общительности его любили студенты и коллеги. Он часто приглашал своих коллег к себе в дом на ужин, и он прекрасным образом знакомил всех с общиной. И по этой причине он получал угрозы, но он не придавал им значения и говорил, что эти угрозы являются чем-то незначительным. С самого детства в нем была страсть к служению общине, и он получил возможность работать на разных должностях в общине, как в вспомогательных, так и в основных организациях. Когда они начали жить в квартале Сабзазар, он очень хорошо служил в качестве президента общины этого квартала и заместителя главы организации Ансаруллах, объединяющей членов от 40 лет и старше.
В этом году он был назначен секретарем по проповедованию в районе Игбаль-таун в Лахоре. И он хорошим образом начал вести это дело и составил различные программы. У его жены долго болели суставы, и он с радостью ухаживал за ней. А в декабре прошлого года она умерла. У них не было детей, но они усыновили одного мальчика, и у него родилось 2 сына, Шахзеб и Шахзен. Они жили вместе с ним в Лахоре. И один из них находился вместе с ним в машине, когда на них было совершено нападение. Брат мученика Ильяс живет в Бирмингеме, Великобритании. Его брат написал о нем. Он был милосердным человеком и заботился о младших братьях не как старший брат, а как отец. И он сыграл большую роль в нашем воспитании. Он учил нас переводу слов намаза и священного Корана. И он всегда наставлял нас и помогал нам в учебе. Он ходил в школу, встречался с учителями и проявлял заботу о нас. Он с удовольствием брал нас с собой на мероприятия общины и готовил нас к различным познавательным конкурсам общины. Он водил нас на коллективные молитвы. Хазур сказал: если старшие братья и родители будут брать с собой младших братьев, подобно ему, то количество молящихся в мечетях увеличится. Затем его брат пишет: он приводил нас в места нашего служения в качестве волонтеров. Он написал, что через 2 дня после мученической смерти его брата он вспомнил его сон, который он видел еще во время 4-го халифа обетованного Мессии, да будет доволен милостив к нему Аллах. Он рассказал о своем сне. Я видел, что в Неахмадийской мечети в нашем квартале объявляют о том, что Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии умер. Я видел, что в нашем почтовом ящике был нож. И он понял этот сон так, что нож означает, что общине придется принести много жертв. А объявление о смерти 4-го халифа обетованного Мессии означает, что в его время община получит настолько большое развитие, что о его смерти будут объявлять по громкоговорителям. И его сон сбылся таким образом, что о смерти 4-го халифа обетованного Мессии многократно объявлялось на спутниковом канале МТА. А что касается ножа, который он видел во сне, то это указывало на его мученическую смерть. Он так и толковал этот сон. И эти толкования являются правильными. Далее его брат написал: «Наш брат опередил всех нас. Он осветил имя нашей семьи, и, получив статус мученика, он стал первым мучеником в нашей семье и навсегда стал для нас примером. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю. У него осталось 6 братьев и 1 сестра, и все они живут за рубежом. Имя второго покойного, за покойной молитвы которого мы прочитаем, Эч Насируддин, который был старшим миссионером в Восточной Годавари в Индии. Он утонул 7 апреля 2017 года в реке Годавари в возрасте 42 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун.
В этот день он вместе с главой общины города Сикандар-Абад и другими членами общины после молитвы Фаджр, которую они совершили в поселении Бангалапури, отправились к реке. Он хорошо плавал, но во время плавания он утонул. И потом, с помощью рыбаков, они нашли его тело на берегу реки. Отец покойного, господин Эйч-Шахиль Хамид, был первым мусульманином Ахмади в районе Кавашери в штате Керала. И посредством него там была создана община. А его мать была одной из первых мусульманок Ахмади в Телакеробии. После окончания Ахмадийского университета в Кадьяне в 2000 году он успешно работал в разных местах в штатах Андхра-Прадеш и Теленгана. Он также получил возможность служить в большой общине Шинтаконта. Он с мудростью воспитывал членов общины и заботился о них. Когда он утонул, он был старшим миссионером в Восточной Гудавари. Его супруга написала, что иногда он работал только в тех местах, где были только центры общины. И там он вместе со своей семьей совершал намаз и вел уроки по религии. И эта привычка у него осталась до смерти. Хазур поясняет, в этом содержится урок для других миссионеров. Если члены общины живут далеко и не приходят на намаз, то миссионеры должны проводить коллективные молитвы в своих домах вместе со своими семьями. Его жена написала, когда он был назначен для служения в Камариде, то там, после распространения брошюры, начались противодействия ему. Его схватили и избили, но по милости Всевышнего Аллаха он выжил. После этого я сказал ему, здесь очень опасная обстановка, много врагов и противодействий. Поэтому попросите, чтобы центр общины отправил вас в Кералу. Он сказал, если я напишу, что здесь много врагов и мне разрешат уехать отсюда в другое место, то куда поедут местные мусульмане Ахмади? Ведь вражда и противодействие продолжаются. Уезжать по причине страха и противодействия – это неправильно. Поэтому нам следует выполнять свой обет посвящения служению религии. Мы посвятили служению свою жизнь, и поэтому мы должны служить при любых обстоятельствах. А если мы претерпим мученическую смерть, то выше этой награды нет никакой награды. Его жена пишет, он был настолько скромным, что никогда не покупал никакой мебели для дома и всегда говорил, мы посвятили свою жизнь служению, и мы будем работать там, куда нас направила община. Если у нас будет лишняя мебель и другие вещи, то это создаст трудности в нашем переезде. Поэтому мы должны довольствоваться тем, что дает нам община. Хазур поясняет, это тоже является примером для миссионеров. Далее она пишет, в прошлом году его отправили в Амлапурам, там он регулярно вел уроки священного Корана. Для этого ему приходилось постоянно преодолевать расстояние в 1 километр, пешком или на велосипеде, и он учил там людей Корану. Хазур поясняет, это тоже является примером для миссионеров. Его жена пишет, еще одним его отличительным качеством было гостеприимство. Когда я вместе с детьми на каникулы уезжала в Кералу в свой дом, и к нему приходили гости, он никогда не проявлял беспокойства и сам готовил пищу и угощал гостей. Как было уже упомянуто, он сильно желал мученической смерти. Он сам рассказывал, что он много раз видел во сне Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, и своего отца, и они призывали его к себе.
Его смерть является мученической смертью, поскольку он погиб во время своего служения религии. Он погиб в результате несчастного случая во время своей религиозной поездки, и это тоже является одним из видов мученической смерти. Он обильно возносил мольбы, регулярно совершал тахаджуд и был смелым борцом в области проповедования. Противники много раз захватывали его и избивали. Однажды я рассказал о нем в своем выступлении на Джалсе Салана. Я рассказал о том случае, когда так называемые богословы избили его диким образом. Он оставил свою пожилую мать, жену и 2 сыновей, а также 2 старших братьев. Один его брат, господин Сулейман, сейчас возглавляет общину округа Палхат в Керале. Второй его брат служит в отделе публикации и издания книг на языке малаялам. Миссионер по имени Навидуль Фатха Шахид, который имел возможность с ним работать, рассказал о нем. Маулана Эйч Насируддин был родом из Кералы, и в течение 18 лет он служил в штатах Андхра-Прадеш и Телангана. Поскольку мы работали в одном районе, то нам приходилось часто встречаться. Во время проведения собраний он всегда сидел очень скромно. И ради развития общины он был готов ко всему. Он был очень любящим людей человеком. Он был очень знающим человеком. И его слова не расходились с делами. Он регулярно совершал тахаджуд. Ежедневно проводил познавательные и воспитательные занятия и выделял время для работы в офисе. Он обладал таким качеством, как уважение к старшим, и был милосердным по отношению к младшим. Он ежедневно выходил из дома и не боялся противников. По этой причине у него был большой круг общения среди немусульман Ахмади. И он встречался с ними с радостным сердцем. Его все любили. Мы никогда не видели на его лице проявления гнева, и чтобы он хмурился. Он всегда по-доброму относился к своим коллегам-миссионерам и заботился о них. И тот, с кем он встречался, начинал любить его. Он постоянно выделял время для чтения и регулярно читал книги обетованного Мессии мир ему. Хазур поясняет, это тоже является уроком для миссионеров. Далее он пишет, и он постоянно читал священный Коран и вел дневник. Хазур поясняет, он внимательно слушал слова всех халифов обетованного Мессии и регулярно слушал мои проповеди и старался поступать согласно им. Он не переиначивал мои слова, а старался следовать каждому моему слову, и это тоже очень необходимо для миссионеров. Далее он пишет, он очень сильно любил Ахмадитский халифат, Хазрата посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрата обетованного Мессию мир ему. Проявления этих качеств были видны в его сущности. Однажды противники схватили его в городе Камарит, привели его в мечеть Билал, и там избили его. Он терпеливо перенес все издевательства и избиения, потом полицейские освободили его и привезли в больницу. Я пришел к нему в больницу и увидел его всего израненного и перебинтованного. Но на его лице было видно духовное наслаждение, и он был очень доволен. И он рассказал мне о том, что с ним произошло. Он рассказал. Противники спросили меня, на что претендовал Мирза Гулам Ахмад. Я сказал им, он притязал на подчиненное пророчество. Они сильно избили меня и спросили, что такое подчиненное пророчество. Я ответил, это пророчество, которое получается после растворения в любви к святому пророку
Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они снова стали избивать меня. Одним словом, он рассказывал это и благодарил Бога за то, что он даровал ему возможность служить религии. Этот миссионер рассказал о нем, что он сказал ему: «Меня отправляют в другое место, и вам следует работать здесь с мудростью. Вам придется работать в тех местах, где много противодействий». И затем он объяснил мне, какие виды противодействий существуют и как надо проповедовать. Хазур поясняет одним словом, он учил мужеству тех, кто остался работать после него. И он говорил, что надо смело распространять благую весть Ахмадията. Один местный миссионер по имени Вазир написал о нем: «Я всегда видел его совершающим молитву Тахаджуд и другие молитвы со смирением и рыданиями. Он ежедневно читал Коран, был жизнерадостным человеком, и его дела не расходились с его словами. Он любил Ахмадийский халифат и особенно заботился о коллективной молитве, проявляя большое гостеприимство, был очень скромным и избегал лишних трат. Он любил читать книги. Хазур сказал: «Я уже упомянул об этом». Затем он написал: если кто-то задавал ему вопрос, он очень хорошо отвечал ему. Часто на собраниях, на каких-либо мероприятиях или в пути он рассказывал о событиях, увеличивающих веру. Он проявлял хорошую нравственность по отношению ко всем. По этой причине каждый желал находиться рядом с ним. Однажды, когда противники планировали избить его, из-за того, что он раздавал брошюры в Камариди, это было 20 февраля, когда было организовано собрание День обетованного реформатора. Он пришел в центр заранее. В это время более 100 людей, не мусульман Ахмади, искали его. Поскольку он пришел в мечеть заранее, они не смогли найти его, но противники остановили на дороге местного миссионера Мухаммада Умара, его жену и 2 детей, когда они шли в центр общины на собрание. И противники сказали им, пока они не найдут Насируддина, они не освободят их. Когда он узнал об этом, он пришел к ним и сказал: «Это я, Насируддин». И тогда они освободили этого миссионера и его семью, схватили его и начали бить его, и очень сильно избили и увели. Но в конце концов полицейские освободили его. Противники заставляли его отречься от притязания Хазрата обетованного Мессии мир ему и назвать его лжецом. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и дарует терпение и мужество его семье. Следующим будет рассказ об умершей госпоже Сахибзади Аматуль Вахид Бегам. Она была супругой Сахибзади Мирзы Хуршида Ахмада. Она умерла 10 апреля ночью в 10 часов в возрасте почти 82 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Она была самой младшей дочерью Хазрата Мирзы Шарифа Ахмада. И она была моей тетей со стороны отца.
Она была внучкой Хазрата Обетованного Мессии мир ему и внучкой Хазрата Наваб Мухаммад Али Хана Сахиба. Ее похоронили на кладбище Бахишти Макбара в Рабве. Она дважды тяжело болела, но с большим терпением и мужеством перенесла эти болезни. Доктор Нури Сахиб сказал о ней: в течение 20 лет, которых она болела, я наблюдал в ней высочайшие примеры добродетелей. Она с огромным терпением и мужеством переносила свою болезнь. Она болела раком. И эта болезнь в последние дни жизни причиняла ей тяжелейшие страдания. Эта болезнь очень тяжелая и в физическом плане, и в психологическом. И лечение тоже очень болезненное. Однако, несмотря на это, благодаря силам и терпению, дарованным ей Аллахом, эта болезнь не стала для нее препятствием для жизни обычной жизнью. То есть она с мужеством переносила эту болезнь. Она все делала с улыбкой и без страха, и всегда была довольна волей Бога. До последних дней она вела домашнее хозяйство, и вместе с этим она заботилась о своем муже. Их отношения с мужем были примерными. Когда ее мужу, Сахибзада Мирзе Хуршид Ахмаду Сахибу, сделали ангиопластику, она, не думая о своей болезни, ухаживала за ним. В ней было такое важное качество, как гостеприимство. Какое бы время ни приходили к ним люди, она их кормила. Когда в дни Шуры, совета общины и дни Джалсы Салана к ним приходило много гостей, не являющихся их родственниками, она всегда оказывала им гостеприимство. Во время своей болезни она дважды приезжала в Лондон и встречалась со мной. В 2005 году она встретилась со мной в Кадьяне. Это была первая наша встреча после избрания меня халифом Обетованного Мессии мир ему. И затем, когда она приезжала в Лондон, то, несмотря на то, что она была старше по возрасту и моей тетей, она проявляла смирение, искренность и преданность халифу Обетованного Мессии. Она и моя мама были связаны отношениями между заловкой, сестрой мужа и невесткой. Она была самой младшей дочерью Хазрата Мирзы Шариф Ахмада Сахиба. Она и моя старшая сестра были почти ровесницами, и поэтому моя мама относилась к ней как к своему ребенку. И она тоже никогда не считала ее невесткой. Она очень уважала и проявляла почтение моей маме, и отношения между ними были примером. Хазрат, второй халиф Обетованного Мессии, провел церемонию ее никаха в 1955 году. Вместе с этим состоялся никах Хазрата Саеда Мир Махмуда Ахмад Сахиба с дочерью Хазрата второго халифа Сахибзади Аматуль Матин. А также состоялась церемония никаха дочери Чодри Зафарулла Хан Сахиба с Иджазуль Хак Сахибом. 26 декабря Хазрат второй халиф Обетованного Мессии перед своим выступлением на Джалсе сказал, что перед вступительной речью и мольбой он сделает объявление о состоявшихся никаках. Он сказал, что обычно, согласно традиции, после Джалса Салана в Кадьяне объявление о никаках делается 29 декабря. Однако есть и исключения. Состоятся несколько никахов. Первым будет никах между моей дочерью Аматуль Матин и сыном Мир Исхак Сахиба, Мир Махмуд Ахмадом. Вторым будет никах дочери Чоды Зафарулла Хан Сахиба. Третьим будет никах дочери Мирзы Шариф Ахмада Сахиба, Аматуль Вахид Бегам с Мирзой Хуршид Ахмад Сахибом, сыном Мирзы Азиз Ахмад Сахиба. Мирза Хуршид Ахмад Сахиб является посвятившим свою жизнь служению религии, но пока он учится. Затем Хазрат второй халиф произнес слова мольбы: «Пусть Всевышний Аллах благословит все эти никахи, как в мирском аспекте, так и в религиозном, и сделает так, чтобы они стали причиной укрепления и силы общины». Всевышний Аллах по своей милости подарил ей 6 сыновей,
4 из них посвятили свою жизнь послужению религии, из них 2 работают докторами в госпитале Фазли Умар. 1 из них работает в отделе образования, еще 1 является адвокатом и работает в офисе Садр Анджуман Ахмадия в качестве советника по правовым вопросам. Служение покойной Сахибзади Аматуль Вахид Бегам Сахибы в женской организации общины продолжалось в течение 29 лет. В это время она работала в качестве секретаря отделения промышленности и торговли и также была заместителем главы женской организации. Когда она была секретарем отделения промышленности и торговли, она организовывала работу для бедных женщин, которые шили и вязали руками и получали за это зарплату. И кроме этого, женщины из Рабвы принимали участие в выставке продажи своих изделий. Она долго работала в этой должности, и это было близко ее натуре. И она всегда подчинялась своим руководителям. Моя жена рассказала, что когда она была главой женской организации в Рабве, покойная Сахибзади Аматуль Вахид Бегам Сахиба была секретарем по делам промышленности и торговли, а также заместителем главы женской организации. И она всегда работала с большой радостью, смирением и повиновением. Все обязанности, которые ей поручались, она выполняла с большим удовольствием. Ее муж, Мирза Хуршид Ахмад Сахиб, сказал о ней: она выполняла все обязанности жены, посвятившего свою жизнь служению религии. Она никогда ничего не требовала от меня и всегда заботилась о детях и хорошо воспитала их. Благодаря этому воспитанию 4 из 6 наших сыновей стали посвятившими своей жизни служению религии. Кроме своих детей, она хорошо заботилась о детях своих работников. Если кто-то из них не умел читать священный Коран, она учила их этому. Многих детей она сначала научила читать священный Коран, и потом научила их переводу. Когда она училась в колледже, она видела во сне, что Мия Абдур-Рахман, ее дядя по матери, посредством одной женщины отправил ей из Малеркотла очень красивые золотые браслеты и вместе с этим сказал 65 и 82. Когда эта женщина, передавшая ей браслеты, сказала 65 и 82, она переспросила ее, чтобы уточнить 65 и 82. Она сказала «да». И она рассказала: я поняла, что означают эти числа, когда в 65 году умер Хазрат второй халиф обетованного Мессии, и в 82 году Хазрат третий халиф обетованного Мессии. Ее сын Адиль написал: в дни Джалсы Салана в нашем доме было более 100 гостей, и она с большой радостью оказывала им гостеприимство. А во время переселения Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии она приготовила ему чай в дорогу, и кроме этого она своими руками приготовила для него блюда, которые он любил. И так же, как она относилась к четвертому халифу, она относилась и ко мне. Иногда она присылала мне халву, которую готовила своими руками. Она очень уважала меня и проявляла почтение. Она получила также возможность служить своей матери, теще и тестю. И она ухаживала за своими заловками, как за своими дочерьми. Она регулярно читала священный Коран и совершала 5-кратные молитвы, а также учила это делать детей и отправляла их в мечеть. И после утреннего намаза фаджр она усаживала их и просила почитать священный Коран. Она много заботилась о бедных и работниках. Между нами были дружеские отношения, поскольку мы жили в одном доме. Один ее сын написал: она рассказала мне:
До того, как он стал халифом, я говорила ему, чтобы он сделал то-то и то-то. Но после того, как я стал халифом, она беспокоилась о том, кто теперь это будет делать. Например, те дела, которые относились к земле. Я успокоил ее, и после этого она больше ничего не требовала от меня, и она всегда делала так, как я ей говорил. И всегда была довольна тем, что я сказал. Одна ее заловка, которая является моей невесткой, женой брата, написала: «Отношения между нами были как отношения между матерью и дочерью. И после смерти нашей матери она всегда заботилась о нас. Во время нашей свадьбы она приготовила все свадебные одежды, золотые украшения и приданые, словно она была нашей матерью. И со дня свадьбы и до сегодняшнего дня она дарила нам подарки на Ид, праздник, как это делают матери. Она воспитала в своем доме много бедных девушек. Она дала им светское и религиозное образование. Одну из дочерей своих работниц она сама воспитала и выдала ее замуж. Перед ее свадьбой она разослала приглашение на нее всем своим заловкам, в котором написала, чтобы они пришли на эту свадьбу, и сказала, что если они не придут, то она не придет на свадьбу их детей. И таким образом она укрепляла связи с родственниками и бедными людьми. Ее самая молодая заловка написала: «Однажды я спросила ее, с какого возраста она начала совершать молитву тахаджуд, но она не ответила и перевела разговор на другую тему. Но я продолжала настаивать на том, чтобы она мне ответила. И тогда она ответила мне, что совершает молитву тахаджуд, начиная с 12-летнего возраста. Она также оплатила образование и приданное многих девушек. И иногда она делала так, что им помогали из фонда женской организации. Были такие случаи, когда на свадьбах девушек не было никакого веселья, и люди не приходили на них, потому что они были бедными. И в таких случаях она организовывала для них свадебное угощение. О ее преданности Ахмадийскому халифату написал племянник ее мужа, Хуршид Ахмад Сахиба. «Однажды я увидел банку меда и попросил ее дать ее мне, но она отказала мне, сказав, что ее подарил ей Хазур, и сказала мне взять другую банку. У нее было 6 невесток, и по милости Всевышнего Аллаха она ко всем хорошо относилась и за всеми ухаживала, как за своими дочерьми. Ее младшая невестка является дочерью доктора Хамидуллы Сахиба, живущего в Лондоне. Жена доктора Сахиба сейчас болеет, и по этой причине эта невестка по имени Атия приехала в Лондон. И несмотря на то, что покойная сама болела, она успокоила свою невестку и сказала ей: «Поезжай в Лондон и ухаживай за своей матерью, а детей оставьте здесь, и я присмотрю за ними». Будучи уже в тяжелом состоянии, она с большим терпением делала все свои дела. Моя младшая сестра написала: «Когда она поручала какое-то дело служителям общины, то никогда не торопила их. Иногда во время выставки продажи вещей и ручной работы были какие-то убытки, но она никогда не упрекала в этом. Она делала свои дела с большой сдержанностью, и по этой причине все служительности женской организации любили работать с ней. Она была очень знающей в религиозных вопросах. Если у служительниц возникали какие-то трудности, она сразу старалась их устранить. Еще одна моя младшая сестра, Аматуль Кудус, написала: «У каждого человека в жизни бывают изменения в совершении практических дел. Однако она с детства прочно связала себя с Кораном и хадисами. Ее натуре была присуща добродетель. Когда она видела что-то, противоречащее нашим традициям и учениям, она открыто говорила об этом.
Она была самой младшей в семье и самой любимой с самого детства. Однако она была очень скромной и проявляла скромность в общении с людьми. Моя старшая сестра Аматуль Рауф написала: «После раздела страны на Индию и Пакистан наша семья жила в квартале Модел Таун в Лахоре вместе с семьей Хазрата Мирзы Шариф Ахмада Сахиба. В то время Хазрат Мирза Шариф Ахмад Сахиб регулярно собирал нас и учил нас священному Корану и хадисам. И после этого наша тетя Аматуль Вахид, которая умерла, тоже сделала это своей привычкой, и она научила читать Коран многих детей, и своих, и других. И когда у одного ребенка были трудности с произношением, она сидела с ним часами и учила его читать священный Коран. И теперь этот мальчик вырос, и по милости Всевышнего Аллаха, у него нет никаких проблем в произношении при чтении священного Корана». Далее моя сестра написала: после окончания 10 класса она продолжала свою учебу в Рабве, и после совершения намаза Тахаджуд она вела свои уроки, и она всегда оберегала свой намаз. О ней написало много людей, и все они описали ее разные качества. Так ее сын написал, что до того, как я стал халифом, нас связывали родственные отношения. Но после того, как я стал халифом, она сказала: теперь, когда он стал халифом, наша связь между племянниками и тетей закончилась, и осталась только связь с халифом. Хазур поясняет: когда она приезжала в Лондон и приходила, чтобы встретиться со мной, если она сидела, то как только она видела меня, она сразу поднималась. Я говорил ей: вы больны, поэтому сидите и не вставайте. И моя жена тоже говорила ей об этом, но она все равно, как только видела меня, сразу вставала. Она очень сильно уповала на Всевышнего Аллаха. Один ее младший сын женился раньше старшего брата. А до этого она выделила часть дома для своего старшего сына. Ее муж сказал ей: отдайте эту часть дома младшему сыну, потому что у нас пока нет возможности построить новый дом. Но она сказала ему: нет, то, что мы построили для старшего сына, останется ему. И Аллах сам устроит все для младшего сына. И в один из дней, когда она читала священный Коран, случайность это или предопределение Всевышнего Аллаха, она погрузилась в смысл одного аята священного Корана и, обращаясь к своему мужу, сказала: «Я поняла этот аят так, что Всевышний Бог сам удовлетворит мои нужды». В это время все стоило недорого. И она купила выигрышные облигации и, по милости Аллаха, получила за них 100 000 рупий. И на эти деньги мы построили дом младшему сыну. Когда пришло сообщение о смерти 4-го халифа обетованного Мессии, мы находились в мечети. И это известие повергло мою маму в глубокую скорбь. Жена моего старшего брата начала громко плакать, но мама сказала ей, чтобы она прекратила это делать, и сказала: поскольку это время является временем испытаний для общины и временем для молитвы, поэтому молитесь. Когда умер Хазрат третий халиф обетованного Мессии мир ему, мне было 9 лет. В то время меня что-то рассмешило, и поскольку я был еще ребенком, я рассмеялся. Но моя мама сказала мне: разве ты не знаешь, в каком состоянии сейчас находится община? И таким образом она с детства заложила в меня чувство важности общины. Она также научила многих детей чтению наизусть разных сур священного Корана.
चुनाचे उस ज़माने में सस्ता ज़माना था, उन्होंने कुछ प्राइस बॉन्ड लिए हुए थे और अल्लाह ताला के फजल से उनका 1 लाख रुपए का प्राइस बॉन्ड निकला, जिसकी वजह से उन्होंने वो घर बना दिया। फिर ये लिखता है बेटा कि जब हज़रत मसीह राबे की वफ़ात की इत्तला आई तो हम सब लोग नमाज के लिए मस्जिद गए हुए थे और हमारी उम्मी भी बड़े सदमे में थी। Одна девушка, которая выросла в ее доме, ее муж сейчас служит в офисе личного секретаря Хазура, написала: «С 4-6-летнего возраста я жила в ее доме. Она воспитала меня, дала мне образование и выдала меня замуж. И после свадьбы, когда ей что-то нужно было сделать, она звала меня к себе. Однажды она пришла в наш дом и, увидев у нас старый диван, она спросила: «Где вы это взяли?» Я сказала: «Нам его дали наши соседи». Она сказала: «Уберите его из своего дома». И сразу заказала для нас новый диван. Она беспокоилась об образовании моего сына. А когда состоялась свадьба моей дочери, несмотря на то, что она была больна, она подарила ей золотые украшения. Она тонко рассматривала все дела. Она также очень заботилась о своих молочных родственниках. Внук ее кормилицы, который живет в Швейцарии, написал: «В период трудностей и беспокойств для моего отца она проявляла заботу о нем». Родственник одной из ее молочной сестры написал: «Когда она болела, покойная Сахибзади Аматуль Вахид Бегам ухаживала за своей молочной сестрой». Одним словом, она обладала многими хорошими качествами. Пусть Всевышний Аллах сохранит ее качества в ее детях, и они будут прочно связаны с Ахмадийским халифатом и преданы ему. И пусть Всевышний Аллах возвысит ее степенями в раю. После молитвы я проведу за упокойную молитву всех этих 3 покойных, о которых я рассказал. उनके अजीज ने मुझे लिखा कि इंतहाई आजिज़ी से उसकी बीमारी के दिनों में उसका ख्याल रखा। ये बहुत सारे औसाफ थे इनमें, अल्लाह ताला इनके बच्चों में भी ये औसाफ जारी फरमाए और खिलाफत से वफा का ताल्लुक़ इनका हो और अल्लाह ताला दर्जात बुलंद फरमाए इनके। नमाज़ों के बाद बल्कि ये सारे 3 जो जिक्र किया इन लोगों का मैंने मरहूमीन का, इनकी जनाज़ा गायब भी पढ़ाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر